описании вы всегда можете найти мою ссылку для доната у официального партнера игры магазина BuffBuff. И здесь действительно самые низкие цены. Это не реклама, это просто факт. Задонатив через мою ссылку, вы поддерживаете канал. Я вам за это премного благодарен. И всем снова здравствуйте. Схватка в осаде уже 4-й день у нас, можно сказать, подходит к концу. И, соответственно, 3-й босс уже открыт. Давайте посмотрим, какими командами его бить. Вообще скажу, что босс, наверное, из 3 последних самый легкий, самый такой простецкий. Хотя урон довольно-таки высокий бывает, проходит, да, по нашей команде, вот этой вот щупальцы. Потому что у нее постоянно растет атака, защита. То есть она еще и снижает урон, который мы ей наносим. Ну а в остальном здесь особенностей таких нету. Единственное, что еще штраф в защите, да, на нас накладывают, но на 5 секунд. И цели у нас 2. Соответственно, команды, которые бьют массовым уроном, они здесь показывают себя неплохо, в том числе, например, Горение. Чуть получше, чем было. И призы тоже уже себя чувствуют поинтереснее. В остальном все то же самое, награды те же, поэтому давайте сразу переходим к командам. Давайте начнем с необычной команды, раз она уже здесь загружена. Это последняя команда, которую я тестировал. Это у нас команда сбора, она у меня нанесла 1200, то есть 1 200 000 000. Команда обычная, с Ацилией. Можно ставить, я думаю, что и Гиллиан, можно ставить и Роуз. Хотя Роуз я поставил, и что-то они у меня не жили. Здесь у меня, видим, на помощь для выживания стоит сет предков у Алтона. Алтон на разломе, если у вас артефакта у Гладис нету, то, естественно, на нее можем ставить разлом, и она будет разлом накладывать замечательно. Ну, а Алтону тогда какой-нибудь вспомогательный артефакт на увеличение урона команды. Также, естественно, если донатного нету, ставим либо сундук, либо рога, сами понимаете, все это уже вроде бы как должно быть известно всем. Тайминги у меня вот такие, можно вообще без таймингов. У меня что с таймингами, что без получался примерно одинаковый урон. Ротация стандартная, Ацилию я здесь не ограничиваю. У нее здесь сколько? 18 секунд плюс ускорение, то есть будет в районе 15 там с копейками. Потому что мы не забываем, у нас здесь еще есть ускорение вот здесь вот, которое мы получили, пока проходили эту схватку в осаде, собственно. Расстановка вот такая, не вокруг Ацилии, чтобы она лечением доставала до всех. Она здесь увеличивает урон, я не знал, что ей еще поставить, потому что щиты она не накладывает, поэтому, что с нее еще взять? Поставил вот этот предмет. Гладис, атака крит урон, но не больше крит урона и атаки, чем у Хуберга, естественно. Либо у вас, например, это будет Филта, либо у вас это будет Телендор. Она все-таки не главный ДД, главный ДД у нас здесь, по крайней мере, Хуберг. Максимальный крит урон, атака в остальном ничего особенного. Алтон на разломе, не забываем про точность, и в принципе все. Еще он немножечко атаки раздает. Ларентиль, тоже вспомогательный сет и раздача атаки. В остальном ничего такого. Код тот же самый, что я показываю везде. Кстати, код стоит не тот, неправильный код. Какой-то код у вас неправильный, да, я вижу, да. Получается, что тот урон, который я вам показал, он не последний. То есть будет, наверное, будет 1 300 000 000, может быть 1 400 000 000 они набьют. Имейте это в виду. Потому что здесь значительная разница, здесь у нас никто не умирает, поэтому вот этот талант не реализуется. И причем здесь у нас бонус на очки здоровья. Это для ауры код у меня был, я не знаю, как получилось, что он у меня здесь. Бой показывать я, наверное, не буду, только начало, то есть тут ничего не происходит. Единственное, что они выживают на грани. Часто Гладис умирает раньше времени. Как я уже сказал, урон от этой щупальцы приходит довольно-таки серьезный. А Ацилия, как лекарь, да, как хилер, она довольно-таки бывает слабенькая. Недостаточное у нее лечение. Но здесь, когда я поменял кота, когда у меня вместо очков здоровья появилась защита, они как-то чувствуют себя, я вижу, что поувереннее. Потому что просадки здоровья уже такой нету. Вторая команда. Команда призыва, она у меня с волком. Почему с волком, да, скажете вы? Что за донатная вонючая команда? Дело в том, что вы просто загружаете код с прошлого босса, с Торином, да, и с Торином они набивают примерно столько же. То есть, немножечко больше, меньше, чем с волком. Учитывая саму дисциплину, награды, да, то есть это вообще абсолютно не важно. Схема снаряжения вот такая вот. Тайминги вот такие. Я только на 3-м боссе сообразил, да, что можно ставить тайминги чуть пониже, потому что у нас у всех есть 30 ускорения. Совсем забыл. Это особо на урон не влияет, но все-таки будем делать как положено. Расстановка у нас от снаряжения плюс под его навык боевой, да, он у нас все-таки по ограниченной площади. Он здесь у нас дает щиты, за счет этого еще увеличивает урон дополнительно и подлечивает. Плюс иммунитет тоже будет полезен. Ему я здесь дал просвещение как можно больше и ускорение навыков. Лильванис вся в урон. Одета как обычно. Синтрелия вся в урон, точнее в атаку. И, соответственно, вот этот предмет.
То есть одета как обычно. Эрзелас тоже, кстати, излишний предмет, но я не знал, что дать Синтрелли либо Эрзеласу, смотря кому менять вот этот предмет, я не знал, что дать лучше, поэтому оставил у обоих вот это вот увеличение урона. Бернейт у нас здесь плохой разломщик, но какой есть. Ну и все, код тот же самый. Команда с Маштуром, то есть неустрашимые, я здесь убрал глубинный дар, он уже избыточный. Но вы можете, опять же, использовать тот же самый код, то есть ту команду неустрашимых, которую вы били, прошлого босса, если вы это делали. Если у вас нету Маштура, то есть, я не знаю, кем вы заменяли его, либо глубинный дар, можете оставить как есть. И, скорее всего, они здесь справятся. Если у вас будет избыток живучести, то ставьте 4 ДД, как сделал я. У меня с глубинным даром получалось где-то 2 800, 2 миллиарда 800, а с Тариволом получилось получше. Схему снаряжения я уже показал, тайминги вот такие вот. Здесь мы даем немножечко времени запаса, здесь ускорение не учитывается, плюс 30, да, он стартует чуть-чуть раньше остальных, мы даем ему разогнаться, да, и поэтому тайминги у нас смещенные на 12 секунд, чтобы он успел там немножечко разогнаться. Ну и все. Такая вот расстановка, то есть Кульвида тут немножечко, как обычно, атаки раздает, сопротивление ей не нужно, оно просто так собралось. Настенка вся в урон, она, кстати, выдает урон практически как Живиньев, ну то есть как кукла. Кукла выдает 5 с копейками, а она выдает около 5, то есть примерно одинаково, за счет Таривола. Без Таривола она выдавала около 3. Таривол здесь Настенку нашу раскачивает неплохо. Таривола мы, как всегда, в скорость атаки одеваем и, соответственно, шанс крит удара как можно больше. Так как он, небольшой урон вносит, там около 300 тысяч в секунду ДПС у него, я ему дал вот эти еще перчатки по разлому. Кукла у нас, как обычно, та же самая, что и была на прошлом боссе. Маштур здесь ради щитов, ради выживаемости лечения и, собственно, баф он дает. Следующая команда — команда Ауры. Вы, конечно же, можете использовать команду с прошлого босса Сардред, но они здесь могут жить чисто за счет Анны Лизис. И поэтому вы можете поставить 5 ДД. Ну, мне кажется, лучший вариант — это, конечно же, с Шахлой, потому что все-таки 100% критического урона кто же вам еще даст. Тайминги у меня вот такие. Они здесь, как всегда, настроены под нее, потому что она ходит с задержкой, сами знаете. Поэтому вот так вот. Кота я поставил на 11 секунд, так как они будут съезжать назад, а кот у нас такой возможности не имеет, его никто не ускоряет. Поэтому он здесь на 11 секундах, то есть с запасом впереди, но они будут все больше и больше к нему подходить к началу. Соответственно, я оставил вот так вот. Схему снаряжения я уже показал. Расстановка такая. Линкас у нас здесь. Следите за тем, чтобы у него атака была не выше, чем у Тареси. Я имею в виду уже на выходе, в бою. Чтобы вот этот сет, где он там? Чтобы вот этот сет раздавал атаку именно Тареси. Если у вас получится, можете очки здоровья сделать так, чтобы тоже Тареси очки здоровья повышала. За счет этого сета я имею в виду. Я пытался, но это было слишком проблематично. Туда-сюда это снаряжение крутил, меня это достало, и я просто забил на это. Анализис с прошлого босса здесь осталось. Ей как-то больше я ничего лучше не смог придумать. Дианта, точность, все в урон, раздача вот этого урона, атаки, все как обычно. Так, Таресию я уже показал, максимум в урон. И Линкаса я, по-моему, показал, да, показал. Шахла с этим сетом я здесь просвещенности добавочно, дополнительно поставил, чтобы еще больше. Хотя куда уже больше? В общем, Шахла здесь вот такая. Не знаю, может, я и первый раз играю, по-моему, либо второй, то есть, может быть, как-то и лучше можно здесь реализовать, не знаю. Если вы знаете, реализовывайте. Набивают, как я уже сказал, они здесь 2 миллиарда, по-моему, сказал, если не сказал, то говорю, 2 миллиарда набивают. Еще одна команда, это команда разъедания. Вы тоже можете оставить предыдущий вариант, то есть с Фрубатом, либо кто у вас там был в качестве поддержки. Но здесь им живучести хватает только с рейтой. Соответственно, не только с рейтой, а всего лишь с рейтой. Поэтому я здесь осмелился поставить еще и шмыгли, чтобы урон увеличить. Ну, урон действительно вырос. 2 миллиарда они бьют. Казалось бы, добавился ДД, да? Казалось бы, здесь Руга бьет истинным уроном. И повышение вот этой защиты, которую щупальца это делает за счет вот ее навыков, где она тут. Усиление защиты, да, получает. Но урон что-то слабенький. 2 миллиарда всего, это довольно-таки слабо. Тем более здесь две цели. Я, если честно, не совсем понял, почему здесь такой маленький урон. Возможно, что с автоатак, либо с боевых, шмыгли с Ацидис довольно-таки много накидывают разъедания. И учитывая, что здесь защита растет. А сколько у них здесь параметры, кстати? Защита 1400, а здесь 1400. Может быть, из-за этого у них урон проседает, из-за этого, и поэтому разъедания они накидывают мало. И, соответственно, рук его используют тоже меньше.
И поэтому только 2 миллиарда даже в 4 ДД. Не знаю. Рейта у меня вот такая. Обычная рейта. То есть атака, крит шанс, если можно на 100%, там точность. И крит урон на остаток. Ну и атаку тоже. Шмыгли здесь обычная, то есть все в урон. 100% крит шанс, крит урон, атаки побольше. Все как обычно. Здесь у нас колокол. А у Сецилис уже гриб. Тоже максимум атаки. Лучше, чтобы, конечно, у нее... подождите-ка, у нас здесь сета этого нету, да? Да, у нас сета нету этого, который характеристики повышает, поэтому пофигу. Сакредея вот здесь вот такая вот. Тоже максимум урон плюс раздача атаки. Она раздает, получается, шмыгли и Сецилис. Рук у меня вот здесь вот такой. Он здесь еще раздает урон, видим. И обратите внимание, есть некое ускорение навыка. Код у меня тот же самый, что и был всегда. Бой показывать не буду. Кто у нас рук раздает? Расстановка, видим, здесь такая, да, что Сецилис подбегает именно к руку. Ну, а Шмыгли там занимается своими делами, ей вообще до фонаря. Что у нас здесь происходит? Она у нас живет своей жизнью. И носится туда-сюда, поэтому мы ее контролировать не сможем. Команда горения. Они здесь тоже добрались до 2 миллиардов. Схему снаряжения видим, да? Тайминги вот такие вот. У нас он на заливке, поэтому я его ограничил 15 секундами. У них я ставил меньше, пытался. 16, получается, ну, подходит больше всего. У Пайкстона задержка небольшая на тот случай, что Джорн неравномерно заливает, и они частенько будут вперед уходить. То есть, чтобы у Пайкстона 4 секунды целых, я думаю, что нормально будет. Чтобы был запас, чтобы он не начинал ходить до Дурема. Чтобы урон был более стабильный. Ну, Синарелла я не ограничиваю, код, соответственно, тоже не ограничен, потому что 16 таймингов, 16 секунд в тайминге он не выдержит. Все равно, в любом случае. Расстановка вот такая вот, естественно, вокруг Джорна. Он у нас на заливке, ему можно с ускорения навыков побольше, я ему точности побольше дал, чтобы он раздавал ее поувереннее для Дурема. У Дурема 126 точности, ее абсолютно достаточно. Для того, чтобы 10 эффектов накладывать стабильно. Атаки как можно больше, крит шанс у меня не 100%. Но я не хотел, как я уже в прошлый раз говорил, не хотел жертвовать крит уроном и атакой. А все равно он остается довольно-таки высокий, 86%. И можно просто переиграть бой. И, соответственно, набить максимальный урон. Пайксон такой же, как и был. Просвещенность, точность. Ну и атака там по возможности. Карф также на ракушке. Точнее на разломе с ракушкой. Точность, ну и, собственно, атака. Раздача урона видим. И Синарелл. Ему тоже можно побольше атаки, чтобы он раздавал. И ускорение навыка. Все, в бою здесь показывать особо нечего. Код у меня тот же самый. Последняя команда, команда Ледяного Взрыва. Она здесь не то чтобы прям очень хорошо, да, 2 миллиарда тут не набивает, как раньше. Но 1 200 000 тоже вполне себе неплохо. Здесь у нас Филоси. Виньяра здесь уже особо не подходит. Здесь уже нужно массовое выживание. Филоси у нас здесь с этим сетом, да, понятно, естественно. Я и выкрутил максимальную просвещенность, какую смог, и ускорение навыков. Она у меня без таймингов. Билдель, как всегда, в урон. Напоминаю, что у меня здесь не очень хорошее снаряжение у нее, но более-менее такое средненькое. Так что, может быть, у вас урона будет больше. Такой же командой. Максимум крит шанс, атака. Все как всегда. Фридгунда тоже в урон. Максимум крит шанс, крит урон. Атаку уже на остаток. Зорик у нас здесь атаки побольше, но не больше, чем у Билдель. Хотя, в принципе, уже здесь, по-моему, сета этого нету, да. Поэтому можно и выше. Шина тоже на разломе, на увеличение урона и на раздаче атаки. Зорик у нас не сказал на заливке. Ну и, собственно, все. Здесь у меня големчик. Тайминги и схема снаряжения вот такие. Такая вот схема. Такие вот тайминги. Ну а на этом все. На самом деле очень легкий босс. То есть какая бы команда у вас ни была, любая вообще. Просто обеспечиваете ей выживание там одним, да, либо максимум 2 героями поддержки. Ну и, собственно, все. Ставите ДДшников, которые у вас есть. Той школы, которая у вас есть. Я думаю, что здесь и тень, ну, какое-то количество бы нормально бы набило. Может быть, даже вплоть до миллиарда, не знаю, если с волком. Ну и там удар молнии тут даже справился бы, я думаю. Мороз бы справился. Дикость бы здесь даже справилась. Ну, правда, наверное, хуже всех. Хуже всех, наверное, справилась бы дикость. Ну, и яд, естественно, нормально бы справился, потому что вот массово бы бьет. 2 цели, почему бы и нет. Так что, ну, как я уже часто говорю, не заморачивайтесь с этими боссами, бейте как сможете. На этом все. Всем спасибо за просмотр, всем удачи и всем пока. Now I'm racing the rest.